мы представляем вам проект управления потреблением электроэнергии. На правом графике вы видите текущее суточное потребление электроэнергии э, э, населением нашей страны. Здесь пик утренний небольшой и пик вечерний максимальный. Из этого страдается наша энергетическая сеть, наши кабели, наши трансформаторы по станции генерирующей мощности. Мы предлагаем ввести систему, которая будет контролировать и не допускать превышение населением каждого отдельно э, установлено им лимитов в конкретный период времени. Допустим, в зависимости от времени суток, условные единицы можно будет сделать коэффициент 1, 1,5, больше в обратную сторону от использованного напряжения мы будем уменьшать напряжение потребляемой отдельной квартиры. То есть, когда у нас максимальное количество пользователей дома, все хотят что-то включить, и на сеть перегружена, напряжение падает, как говорил Александр, до 150 вольт, каждая отдельная квартира сможет включить 10, 15, 20 ампер, основные потребители, и не более этого. Наша система выглядит таким образом. Обл. Энерго, зная текущую ситуацию на каждом отдельном участке, дает задание на счетчик, который стоит в подъезде, что этот подъезд должен потреблять не более чем 200 ампер. И этот счетчик в зависимости от времени суток и шкалы нагрузки под... потребления потребление электроэнергии квартирами распределяет, в от площади и количества потребителей, каждой квартире выставляет отдельную норму на то, чтобы потребители могли использовать эту электроэнергию и контролирует ее. При... Превысить это значение невозможно. В версии 1 пока есть устройства, такие, какие мы их видим, счетчик будет при достижении напряжения потребляемого уровня уставки сигнализировать о том, что вы превышаете лимит. Сначала будет желтый, желтый цвет светодиод, который говорит, что мы уже близки к зоне максимальной. И если потребитель на это не реагирует, включается красный светодиод и отключается система. Версия версии 2 мы стремимся к... На текущий момент тренд это интернет вещей, и уже сейчас есть умные холодильники, умные с хлебопечки и тому подобное. Мы считаем, что в дальнейшем в каждом устройстве как минимум энергоемком будет стоять модуль, в который будет радиоуправляемый, и он будет перед каждым включением спрашивать разрешение у счетчика, могу ли я в данный момент включиться, я потребляю какую-то электроэнергию, и счетчик вам говорит, что считая текущую мощность у каждого потребителя, говорит, что у тебя еще запас есть, ты можешь включиться или нет. Если нет, то, то будет добр, определи, что ты хочешь приоритеты или выключить себя свет, включить кондиционер, или же подожди со своей стиральной машинкой до вечера. Дальше. Эффекты после внедрения систем вы видите на слайдах. Это мы выбираем пики, нагрузки, увеличиваем энергопотребление ночью, сбегаем пиковые нагрузки. В итоге всего мы пытаемся, хотим повысить культуру пользования ограниченными ресурсами населения страны. Это то, чего нам сейчас катастрофически не хватает. Дальше. Мы попытались сделать небольшую смету, сколько это будет стоить. Это касается умного, умных вещей. На текущий момент это порядка 300 гривен. Будет ставиться радиомодуль. В каждом устройстве небольшое роле включения и выключения. Оно удорожает на 300 гривен чайник, печку, свечей или, или какую-то стиральную машину. Со счетчиками немножко дороже. Допустим, текущая цена фазного счетчика 900 гривен. Наши дополнительные расходы будут стоить еще порядка 700 гривен. На подъезд... Будет немножко дороже. Мы предполагаем, что этот проект можно будет внедрить командой из пяти человек, ориентировочно где-то от 4 до 6 месяцев. Какая-то промежуточная работоспособная версия уже может быть выпущена. Дальше. Ну, так как это экономия энергии, мы сейчас, можно сказать, проект номер один в стране, то мы считаем, что наша система должна быть один из ключевых элементов программы энергобезопасности страны. И, соответственно, внедрять ее должны энергокомпании, которые у нас меняют бесконечно счетчики, для того, чтобы учитывать, все учитывать точно. В данном случае еще будет и экономно. Дальше. Это наш финальный слайд. Спасибо всем. Теперь мы перейдем к демонстрации самого продукта. Берем время пик 18 часов вечера. Счетчик нам подъездный говорит, что данная квартира может потреблять не более 15 ампер. Мы подаем задание 15 ампер. И вот наша система. Для бабушек и для непродвинутых пользователей мы установили на счетчики светодиоды, которые будут демонстрировать текущий уровень загрузки. У нас сейчас 15 ампер. Вечер мы можем включить печку. И так как у нас, у нас стальная уставка здесь 6 ампер, 6 ампер, 2 ампера. Мы считаем, что система считает, что мы еще не превысили нагрузку, и поэтому можно включать дополнительно потребителей. При включении кого-то еще, брюки превращаются, при включении еще одного мощного потребителя, система нам говорит, что мы превысили лимит, и в идеале она должна отключить. Ну, мы не успели доработать, сдвинулся был немножко регламент. Система запрещает включение дополнительного устройства, и она должна просто отключить была. Время пик прошло, наш Наша система говорит, что теперь время допустимая нагрузка 25 ампер на квартиру. И в этом случае мы можем включить все наши потребители, которые у нас есть. И ничего у нас не произойдет. То есть мы не превышаем лимит, все хорошо, мы в зеленом режиме. И таким образом, ежечасно корректируя потребляемую нагрузку, мы экономим электричество, экономим ресурсы, кабели, трансформаторы и все остальное. Спасибо за внимание.